Привет-привет, это канал Визерунки Доли. Я приветствую всех любителей тайн, всех любителей предсказаний. Сегодня у нас такая интересная тема, это постучать по дереву 3 раза. Итак, если вы немножко забубонные, как говорится, если вы боитесь сглазить, или как в Украине звучит, это боитесь наврочити, то я думаю, вы используете это постучать 3 раза, чтобы не сглазить. Итак, давайте для начала мы зададим вопрос, имеет ли это какое-то энергетическое вообще значение, в принципе, сглазить, да, то есть, когда ты говоришь о каких-то своих планах или хвастаешься, возможно ли такое просто сглазить? 2 карты сразу, да, конечно, возможно, и при том, что есть люди, которые считают это иллюзией, есть люди, которые прям рубят сгоряча, прям чувствуют за собой такое, что когда говорят, прям даже возможно, человек подумает, и сразу же это случается, и да, это возможно. Но самое интересное, что это было передавалось из поколения в поколение у нас, ну, как бы мы это и без карт знаем, и если когда человек начинал в это верить, это гораздо больше срабатывало, чем если человек не верит. Но давайте зададим вопрос. Хорошо, а в принципе имеет ли этот сглаз какое-то под себе энергетическое как бы основание, базу? Абсолютно имеет, и притом дает не только возможность сглазить, а тут возможно отведение от себя удачи и максимально ударить самому по себе или даже по другому человеку этим, то есть даст настолько сильные результаты, настолько сильные продукты, что как бы мы будем удивлены. И да, абсолютно верно, подтверждается мое предположение о том, что одни люди, которые немножко более сенситивны, то есть немножко более чувствительны, могут поддаваться этому сильнее, некоторые более слабее, и есть люди, которые могут этому защищаться. Отлично. Итак, давайте мы тогда посмотрим, имеет ли какое-то под собой энергетическое значение то, что человек стучит по дереву 3 раза. Имеет ли какое-то энергетическое значение? Да, абсолютно. Вы посмотрите, 3, вот именно 3 раза имеет энергетическое значение, дает. Да, абсолютно. То есть здесь абсолютный ответ да. Давайте посмотрим, какое же все-таки энергетическое значение несет. А вот здесь смотрите, уйти, значит, мало того, что это дает своеобразную защиту, то есть энергетическую защиту, но и плюс ко всему, что дает человеку направить энергию на открытие пути. То есть если человек задумался о каких-то планах, и чтобы не сглазить, постучал 3 раза, то есть как бы можно сказать, что высшие силы, можно сказать, что какая-то энергия прям сопровождает его на этом пути для воплощения этих задумок вперед. Как интересно. А давайте посмотрим, а имеет же все-таки ли оно какое-то защитное значение, потому что здесь я вижу, что энергетически защищает. Да, абсолютно, по победителю, посмотрите, победитель прям идет с деревом, победитель, да, то есть именно защищает от того, чтобы не обнулять свои же достижения и не, то есть продолжает победителем, продолжает то достижение, которое было, продолжается нестись и не дает обнуляться, и не дает, грубо говоря, умножить на 0, если вы знаете, о чем я говорю, если вы с Украины, тем более, если вы с Харькова. Вот так вот. Итак, давайте зададим следующий вопрос. В каких случаях нужно стучать по дереву? Да, в случаях, когда приходит какой-то урожай, когда вы достигаете каких-то результатов, каких-то материальных результатов, каких-то достижений, и вы пытаетесь об этом показать это или рассказать кому-то, стоит стучать по дереву. Когда идется какая-то работа и начинается продвижение, то есть есть снова же какие-то движения, есть какие-то успехи, то есть я так понимаю, здесь будет именно речь ведь идти об успехах.
когда вы начинаете понимать, что вы профессионал в своем деле, и даже если вы склонны как бы сгладить себя, то есть при повышении профессионализма, и снова же здесь мы говорим о работе, при том, что повезло, то есть момент удачи, момент хитрости, что удалось хитрить и никто не заметил, и о моменте творчества, то есть здесь, понимаете, прям мне кажется, что любое продвижение в плюс, любая энергетика в плюс, любое достижение в плюс, если вы склонны к этому, если вы знаете, что вы можете сами себя сглазить, то есть, как я понимаю, что перекрыть путь правильной, хорошей и поддерживающей энергии, то есть, или даже перекрыть здесь скорее можно сказать, что взаимодействие энергий небес и земли и так далее, то есть взаимодействие энергии в теле, в поле и так далее, если вы способны перекрыть тем, что вы кому-то это расскажете или с кем-то поделитесь, то лучше все-таки постучать по дереву. А вот мне прям интересно, перекрытие энергии. А кто же тогда перекрывает эту энергию? Покажите нам, пожалуйста, кто перекрывает эту энергию, когда мы кому-то сообщаем о каких-то достижениях или планах. Подзакрывают нас, но говорят, здесь есть какой-то тонкий союз двух сил, и это своего рода тайна, ну, конечно же, тайна, да, и прям говорят, остановись, окей, останавливаюсь, я дальше не лезу. Хорошо, есть какие-то силы, которые, если похвастаться или если сказать или озвучить свои планы вслух, могут как бы прекратить эти планы. Как интересно. Итак, а давайте посмотрим, а почему именно 3 раза по дереву? Я понимаю, что как бы много кратно 3, то есть это и в молитве Отец, Сын и Святой Дух, и как бы, ну вот мы говорим о Святой Троице, и вообще как бы на цифре 3 очень много завязано. Посмотрите, 6 выпала и 4, то есть 6, когда дается, и 4, когда, ну, в смысле, дается и берется, и здесь снова же какая-то возможность. Давайте посмотрим все-таки, почему же 3. Сейчас нам карты обещают, что дадут рассказать нам, почему же все-таки 3. Вы посмотрите опять эти карты. Так. Почему 3? Потому что с 3 есть какая-то уникальная возможность получить, то есть реализовать то, о чем было задумано, то, о чем было сказано, то, о чем похвастаться. Во-первых, ну, похвастаться это громко скажу, то есть мы, скажем так, о том, о чем заявили вслух о каких-то своих достижениях, есть возможность мало того, что сохранить это все, но и приумножить, еще и действовать. То есть почему 3? Потому что именно сочетание 3 отдельные, 4 в стороне охраняет, дает именно вот это вот защиту и возможность удержать эти энергии. Хорошо, мы по результату положим, да, то есть дает мало того, что по возможности удержать эти энергии, но еще и плюс ко всему как бы открыть дополнительный доход, дополнительный как бы рог изобилия. Мне так нравится ее здесь корона, вот она мне конкретно и говорит о роге изобилия. Хорошо. А давайте посмотрим, а что будет, если не постучать? Ну вот не постучать, сообщите о каких-то, например, своих планах и не постучать по дереву. Окончание, счастье, изменение, действие. Отлично. А какое изменение действия? По иерофанту. То есть... Если сказать грубо, что если не постучать по дереву, если вы в это верите, если на вас это работает, то здесь очень возможно, вы посмотрите, здесь 4 карты из 5 выпали старшие арканы. Во-первых, это очень важно. Во-вторых, сочетание мира, то есть окончание, да, такое кольцевание счастья, то есть то, о чем вы, то, до чего вы достигли, то, о чем вы мечтали, то, чего вы хотите, то есть либо то, о чем вы построили планы, очень может быстро измениться. И есть маленькая возможность реализоваться без того, чтобы защитить эти энергии, но лучше это сделать. И, как говорится по иерофанту, это Вселенная может вас научить, что не оглашай свои планы, не хвастайся, не заявляй о своих успехах. То есть да, для каких-то целей определенных, чтобы мы знаем, что стоит заявлять об успехах, для мотивации, для таких более, скажем так, повышенных вибраций и для более
каких-то вопросов продвижения. Но если вы заявляете о каких-то своих достижениях только чтобы похвастаться, но все-таки это гордыня, и тут мы не отходим к церкви, мы говорим просто хотя бы о нормах морали и приличия, то здесь может немножко или немножко прилететь от Вселенной, как интересно. Давайте мы зададим еще, ну вот просто интересно. То есть Вселенная хитростью может отобрать то, что дала. По императору, знаете, ну то есть по упертому может доказать упертому барану, что хитростью при том какой-то, что не все так радужно, как вы себе думаете. Хорошо. Так, замечательно. А давайте мы еще посмотрим, пусть нам высшие силы дадут совет, что же все-таки стоит делать, когда есть успехи, и хочется ими поделиться, или есть планы, и хочется, вот, смотрите, что делается, и хочется поделиться. Давайте мы попросим высшие силы сказать, ну, все-таки, что же стоит делать. Дайте нам, пожалуйста, совет, что же все-таки стоит делать. Если хочется поделиться, попробуйте сначала перебороть эту силу в себе и оставить эту тайну при себе. Как интересно. Поищите мудрость, как лучше поступить для вас. И тогда действуйте, но нужно простроить план. И тогда Вселенная принесет вам долгожданный результат. Здесь самое главное заключить договор с самим собой. Как на вас это работает, что на вас работает, какая защита на вас работает, какие силы на вас работают. Найти эту мудрость, проверить дополнительно, поискать эту мудрость и тогда уже действовать. И тогда Вселенная даст свой результат, о котором вы так мечтаете или о котором вы хотите, может быть, поделиться и так далее. И как совет... Да, как совет, бойтесь делиться, вернее не так, не расстраивайтесь, если что-то Вселенная не дает и проводит какую-то трансформацию, не бойтесь этого, если так происходит, значит так оно должно быть, и если вам стоит с этим все-таки не делиться, а побыть в одиночестве, попытайтесь придержать это в себе, потому что, как я понимаю, что распространение энергии может дать не тот результат, о котором вы всегда мечтали, к которому вы шли. Это может дать совершенно другой результат. То есть люди завистливые, люди всегда хотят конкурировать, пытаются показать себя больше, потому пытайтесь делиться только с тем, в ком вы уверены, кто вас поддержит, кто ваша сила и кто ваша мудрость. Потому я желаю вам удачи, я желаю вам обдумать эту информацию. Информация такая интересная к размышлению, потому что, в принципе, я сама, даже я вам могу сказать, что вот живя в Америке, здесь тоже есть народ, который стучит по дереву, которые не православные, они совершенно другой религии, другой веры, и они точно так же стучат по дереву, чтобы не сглазить, чтобы все случилось. Ну, вот такая вот есть, как на английском это называется superstition. Потому я желаю всем удачи. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, будет больше разоблачений в нашей рубрике разоблачений мифов и легенд. Это честный взаимообмен. Я всем желаю удачи и пока-пока.